Эй, привет! Ну что ж, мы с тобой все набираем обороты. И дальше мы заходим в пространство, переходя от внешнего снова к глубинам. Мы с тобой идем в очень шаманское пространство, в такую шаманскую траекторию движения. Она связана, собственно, с материализацией. Мы сегодня посмотрим на алгоритм, как рождается материя с точки зрения шаманизма и как люди воплощают задуманное, как это задуманное обретает свою материю, приносит какие-то результаты, плоды. И мы с тобой будем двигаться достаточно интенсивно. Если тебе будет интересно, дай мне знать, я как-нибудь расскажу об этом более полно. О том, как с шаманской точки зрения устроено тело и что в нем происходит. Мы сделаем с тобой вдох-выдох и пойдем смотреть в такое устройство мира человека. И может быть, ты что-то знаешь про шаманское колесо, то есть про такой внутренний и внешний компас, про север, юг, запад, восток, 4 ветра 4 сторон света. И по шаманской картине мира эти 4 ветра имеют отражение в теле человека. И первая такая большая зона – это наша голова. Она связана с севером. Голова – это пространство идей, пространство, которое очень сильно связано с воздухом, с эфирами, с тем, откуда приходят нематериализованные, то есть еще не имеющие материи идеи. И мы будем двигаться так же, как движется идея, вместе с ней смотреть. Живет человек, и вот в какой-то момент ему в голову приходит какая-то идея. Она поселяется и начинает там, занимать свою территорию, давать мне какие-то образы, появляются у меня какие-то видения этой идеи, как это могло бы быть. Иногда этот процесс достаточно скорый, иногда он занимает чуть больше времени. В общем, в моей голове появляется семя идей, семечко, и оно начинает там как-то обживаться. Я об этом думаю, и в какой-то момент я об этом начинаю звучать. Сама с собой, с кем-то из близких, и идея проваливается глубже, она проваливается ко мне в горло. Горло – это территория Востока. Восток – это огонь, Восток – это рассвет. Тоже скажем, что север – это ночь, это та темнота, те сумерки, откуда зарождается нечто. И когда я начинаю звучать, то уже время рассвета. То, когда идея впервые соприкасается с материальным миром через мой голос, через мой звук. Звучу я с собой, звучу я с кем-то, я про нее начинаю говорить, как будто бы проверяя, насколько она плотная, насколько она способна жить. И чем больше я про нее говорю, тем больше я начинаю ее хотеть. У меня простраивается мостик с востока на запад. На этой территории запад – это солнечное сплетение, запад – это территория намерения. Намерение нас приводит к результату. И когда я об этом говорю, то выстраивается вот эта стрела, она выковывается, она соприкасается с результатом, который я хочу получить. Я начинаю это хотеть. Вот момент хотения, желания, момент эмоций, момент таких глубоких чувств по отношению к этой идее, он возникает от территории, от горла до солнечного сплетения. Мы когда чего-то хотим, вот прям душа рвется нараспашку, для нас так это важно. И когда наша стрела намерения достаточно выкована, когда она сформирована, то появляется некий запуск той идеи, которую я хочу материализовать. И она
она как будто бы выпускается из лука, из области солнечного сплетения, от моего внутреннего костра. Она летит в ту цель, куда я хочу. Как только стрела выпущена, как только намерение озвучено, но озвучено не как желание, а как намерение, возможно, даже не вслух, возможно, принято внутреннее решение, что я это делаю, то Земля начинает давать на это материю. Ну, Земля начинает складывать для меня ситуации, обстоятельства, потоки силы. Если это идея, если это желание, тем более нужно Земле, то это происходит вообще очень быстро. Если это лично моя история, которая только для меня, то это зависит от того, насколько быстро должно это свершиться и должно ли свершиться вообще. Потому что если это идея, которую я, притянула, глядя на соседа, глядя еще на кого-то, то, возможно, эта идея и не очень суждено сбыться, потому что, она не столь значима на моем пути. И давать на это силу, тратить на это мою жизнь, Земля, небо, они как-то на это все смотрят так. Поиграйся, конечно, если хочешь, чтобы ты получил опыт про свое, чтобы ты понял, что чужие истории, чужие желания и мечты, они чужие. Я вспомнила, был такой Ералаш, может быть, вы помните, из своего детства, когда там начинается так, что мальчик сидит на занятии, и такой глаза он закрывает, там какая-то ботаника идет, и вот он такой около доски такой: одуванчик полевой, многолетнее травянистое растение, и его все время прерывают на этом моменте, сосед что-то отвлекает, и потом в какой-то момент раз его не прерывают, он там что-то рассказывает в своих мечтаниях, как он красиво выступает, и поворачивается к соседу и такой заглядывает в его мечту, а тот, значит, поет на сцене, и там многотысячный зал, и так, что можно? Это тоже по поводу мечтаний. У каждого своя глубина, у каждого своя территория, как хочется проявиться, через что хочется материализоваться. И вот если это моя история, одуванчик полевой, то я буду ее хотеть, я ее буду двигать, и она будет материализовываться. Земля дает энергию, и эта энергия начинает подниматься. Она начинает подниматься в живот. Живот – это территория юга. В принципе, территория юга – это большой ангар материи. Вот весь фестиваль жизни, который происходит летом, это территория юга. Это территория, такого спелого солнца, которое дает все для того, чтобы все выросло. И вот получается, что Земля дает всевозможные потоки, всевозможные события, нужных людей, какие-то мои состояния во мне пробуждает для того, чтобы материализовать. И мужчины и женщины проживают этот процесс достаточно одинаково. С какими-то своими личными особенностями, может, половыми особенностями, принадлежности, к какой-то энергии. Но по факту идея приходит в голову, и ты про нее думаешь, потом ты про нее звучишь, потом ты ее хочешь и запускаешь, планируешь, структурируешь, запускаешь, и тогда начинается материализация, первые шаги. И до того, как это начнет жить, это момент беременности. То есть мы все ходим беременны своими идеями, и даже на моменте воплощения у нас есть шанс все разрушить, либо есть шанс все создать даже более лучшим образом, чем мы себе представляем. И получается, что когда совершается первая материализация, когда уже проект выпущен в мир, то там есть еще территория заботы о нем, чтобы он там встал на ноги, или чтобы он сбылся и принес свои результаты, так чтобы я дошел до той стрелы, куда я выпустил ее в сторону Запада, в сторону результатов. И получается, что в теле есть 4 точки, которые связаны с материализацией. Это территория севера, голова, там, где возникает идея, территория востока, там, где я звучу про эту идею, и она обретает какие-то образы. Территория лес, у меня кто-то ходит. Территория запада, это там, где я запускаю это намерение в
в сторону реализации. И территория юга... О, круто, к нам ежик пришел, извините. И территория юга, там, где я получаю материю для этой реализации. Вот мы с тобой зашли в шаманскую такую концепцию, понимание того, как это возникает. Возможно, у тебя есть еще какие-то дополнения по поводу этого понимания, чувствования этого. А может быть, этот алгоритм для тебя открыл, какое-то более простое видение того, как это происходит. То есть любая история, любая идея, которая возникает в твоем поле, она приходит, семя приходит с неба, сила приходит с земли, и это все, соединяясь в тебе, воплощается в новую историю мира. Сегодняшний день мы будем проживать про то, чтобы прочувствовать, как это происходит. Нам для одной очень важной практики по поводу материализации нужно немного времени, мы ее будем проживать вот чуть погодя, нужно немного времени на то, чтобы прочувствовать эти центры, прочувствовать, как северный ветер живет в моей голове, прочувствовать, как восточный ветер разжигает вот это звучание в моем горле, прочувствовать, как западный ветер тянет как магнит к своим результатам, к урожаю, и прочувствовать, как материя дает силу, юг дает силу для того, чтобы это реализовывать. Когда мы с вами уже касались этой темы на территории, по-моему, хищников-тиранов, когда мы не реализуем. То есть у нас вот прожито, например, 3 этапа. Чаще всего эти 3 этапа прожиты до того, как я раскачала себя, что я это хочу, до того, как запускается стрела намерения. И после этого я начинаю собирать материю для того, чтобы это делать. И в какой-то момент я замираю. И это момент, когда вот это вот 3-й год на 5-м месяце, это момент нереализованных планов. Мы такие существа, которые, мы хватаемся за все. Нам хочется и того, и этого, не знаю, особенно женщинам, наверное, я, может, по себе сужу. Хочется всего и сразу, и вот это, и еще вот это, и еще вот того немножко. И мне кажется, что я все это, успею, но получается, что если правда я начну это успевать, то меня просто растянет на множество пространств, и тогда мир меня немножечко подсобирает. И получается, что какие-то истории я пооткрывала, но я их не закрыла. Может быть, сейчас еще один повод посмотреть на свои незакрытые истории. Если у меня растет живот, такое прям, как это, ощущение беременного живота, неважно, мужчина ты или женщина, то, стоит посмотреть, как обстоят у меня дела с реализованными проектами, и те проекты, которые не реализованы. Вернись, пожалуйста, вот к теме тиранов-хищников. Там была история, где я рассказывала, как отпускать несбывшиеся темы. Это делается достаточно легко. Важно твое внимание и решение про то, что сейчас я это отпускаю, чтобы стать плотнее, чтобы стать собраннее, чтобы смочь сделать то, что важно. Сейчас мы с тобой проживем небольшую практику, и из этого состояния попробуй сегодня проживать день, смотреть на свои дела, смотреть на проекты, в которых ты живешь, на какой стадии они находятся, что следующее, что достаточно ли предыдущего. То есть в проекте должно собраться, в материализации идеи должно собраться все 4 ветра для того, чтобы получился результат, да, для того, чтобы мы получили тот урожай, ради которого затеяна вся эта история. Мы сейчас с тобой пойдем в путешествие, оно будет небольшим, и попробуй это состояние продлить на свой день. И вечером обязательно напиши для себя отметки, как у тебя обстоят дела с диалогами с разными ветрами, да? Возможно, и так часто бывает, с какой-то из сторон света у нас более лучший диалог, более четко мы ее слышим, более хорошо мы в ней ориентируемся, чем с полярной или какой-то соседней. И получается, что это та сторона, куда мне стоит посмотреть. Ну что, мы идем с тобой в путешествие. Сегодня нам будут помогать шаманские погремушки. Я думаю, тебе понравится. Эй, закрываем глазки.
И вместе со своим дыханием я опускаюсь на глубину моего внутреннего костра. Я чувствую его тепло и вижу его свет. Отец неба, мать земля, мои предки, все духи, ведущие меня по моему пути. Я обращаюсь к вам за благословением. Я обращаюсь к вам за вашим присутствием и силой. Братит огонь, позови на свой свет 4 ветра 4 сторон света. Я стою у своего костра. Я чувствую, как ко мне приближается северный ветер. Он несет свои ритмы, свои энергии. Он прикасается к моей голове. Он проникает в глубину. Я чувствую, как он выметает пыль. Я слышу, как с другой стороны приближается ко мне восточный ветер. Мягким теплым порывом он проникает в мое горло, начинает звучать, рождает в нем рассвет, рождает в нем разрешение звучать. Я чувствую, как ко мне близится ветер результатов, ветер намерения, западный ветер. Он разжигает мой внутренний костер, мои желания, чувства. Мое желание действовать. Я чувствую, как с другой стороны ко мне приближается южный ветер. Теплый, наполненный силой материи, влекущий за собой все питательные соки земли. И мое тело наполняется всеми 4 ветрами. У них есть эпицентры, но они разливаются силой по всему моему телу. Я чувствую свой живот, свою голову, свое горло и солнечное сплетение.
Я чувствую, как этот поток медленно поднимает меня вверх. Весь сегодняшний день я буду проживать на 2 ногах. Я буду проживать свою жизнь во внешнем мире. И я буду прислушиваться к ветрам в глубине меня, северному в голове, южному в животе, восточному в горле и западному в солнечном сплетении. Я забираю это состояние, я сделаю вдох, выдох, открою глаза и скажу себе: я здесь. Хей-хей! Яркого тебе дня!